Задумывались ли вы когда-нибудь о том, что существуете на огромной сцене, где абсолютно все участники исполняют свои заранее придуманные роли? Я лично испытывал подобное ощущение неоднократно. Ежедневно окружающие люди, словно актеры, надевают различные маски, изображая персонажей, которыми в действительности совершенно не являются. Однако самое захватывающее заключается в следующем. Как только вы овладеете искусством чтения между строк, перед вами откроются их подлинные лица. Вспоминаю одно рабочее совещание. Присутствующие улыбались, активно кивали головами, демонстрируя согласие, но я отчетливо ощущал, за этими натянутыми улыбками прячутся совершенно иные намерения. Их истинные мысли выдавали незначительные детали. Нервные движения ног под столом, неестественные паузы, красноречивое молчание. Поверьте моему опыту, освоив умение распознавать подобные едва уловимые сигналы, ваше восприятие окружающих трансформируется кардинально и бесповоротно. Хотите разгадать, что именно скрывают люди на самом деле? Тогда предлагаю совместно приступить к раскрытию этой увлекательнейшей загадки человеческой природы. Первая техника. Расскажите мне подробнее. Разрешите поделиться. Данная техника сопоставима с настоящей суперспособностью. Превосходство ее заключается в том, что окружающие даже не догадаются о ее применении. Она настолько элементарна и одновременно феноменально эффективна. Все требуемое от вас — непринужденно откинуться на спинку кресла, сохранять абсолютное спокойствие, и когда собеседник с воодушевлением излагает свою историю, вместо того, чтобы вмешиваться с собственным мнением или вступать в спор, произнесите 3 простейших слова. Расскажите мне подробнее. Я наткнулся на эту методику многие годы назад, во время жаркого спора с приятелем относительно того, стоит ли просматривать кинофильмы в оригинальной озвучке или предпочесть дубляж. Я морально подготовился отстаивать собственную позицию, однако вместо ожидаемого противостояния просто улыбнулся и произнес: «Расскажи мне подробнее об этом». И внезапно беседа начала развиваться в совершенно неожиданном, непредсказуемом направлении. Мой товарищ принялся делиться воспоминаниями о том, как в детские годы они всей семьей смотрели фильмы с родителями, детально обсуждали любимые сцены, вспоминали курьезные моменты, связанные с озвучиванием персонажей. Разговор трансформировался. Это была уже не просто дискуссия о кинематографе, а обсуждение эмоциональных связей, которые создаются между близкими людьми. И все благодаря нескольким простым словам. Расскажите мне подробнее. Суть заключается в следующем. Когда люди чувствуют, что их действительно слышат и понимают, они опускают свою психологическую защиту. А когда отпадает необходимость защищаться или непрерывно спорить, они раскрывают значительно больше информации, чем первоначально планировали. Вы создаете безопасное, комфортное пространство, где они ощущают себя достаточно свободно, чтобы убрать привычные защитные барьеры. Они могут полагать, что просто ведут непринужденную беседу. Однако в реальности они неосознанно раскрывают свои глубинные мотивации, скрытые страхи, внутренние неуверенности и даже сокровенные надежды, совершенно не осознавая происходящего. Я неоднократно применял этот психологический прием на деловых встречах, в общении с друзьями и даже с людьми, которые явно вели себя несколько подозрительно и настороженно. Однажды во время критически важных переговоров, вместо агрессивного продвигания собственной повестки, я систематически продолжал повторять: «Расскажите мне подробнее». К завершению встречи противоположная сторона практически полностью выложила всю свою стратегию, детально объяснив, почему они отчаянно нуждались в заключении этой сделки. Они фактически передали мне ключи от своего королевства. А все, что я делал, внимательно слушал. Это казалось почти чересчур простым и легким. Но позвольте раскрыть более глубокую истину. Это не просто хитроумная тактика для получения дополнительной информации. Это о подлинной человеческой связи. В современном мире, где абсолютно все торопятся высказаться, но медленно прислушиваются к другим, фраза «расскажите мне подробнее» становится мощным способом понять людей на значительно более глубоком уровне. Это заставляет вас выйти за пределы собственного эго, прекратить непрерывно обдумывать, что произнести следующим, и действительно искренне заботиться о перспективе другого человека.
Когда вы просите людей объяснить себя без малейшего осуждения, вы дарите им бесценный подарок — быть действительно услышанными. Доверие, понимание и иногда даже исцеление старых душевных ран — все это результаты этой техники. Данная методика отражает одно из фундаментальных учений стоицизма — эмпатию без привязанности. Вы не пытаетесь манипулировать или контролировать течение разговора, вы просто наблюдаете, понимаете и сохраняете внутреннее спокойствие. Это не только о чтении людей, но и о том, чтобы видеть их такими, какие они есть в действительности, и позволять им раскрывать свою истинную сущность без давления. Поэтому в следующий раз, когда окажетесь в разговоре, будь то непринужденная беседа или серьезное обсуждение, попробуйте технику «расскажите мне подробнее». Вы будете искренне удивлены, насколько значительно глубже пойдет разговор, сколько нового люди раскроют и насколько проще станет их действительно понимать, не прибегая к психологическому давлению. Подобный подход строит реальные человеческие связи, основанные на взаимном уважении и искреннем любопытстве. Именно здесь лежит настоящая сила — видеть других и через них узнавать больше о себе. Второе. Обращайте внимание на поведение с теми, кто находится в менее выгодном положении. Если вы желаете по-настоящему понять истинный характер человека, не ограничивайтесь исключительно его поведением по отношению к вам. Обязательно взгляните, как он ведет себя с теми, кого считает ниже себя по статусу или положению. Это может показаться спорным утверждением, но оно открывает жестокую правду о человеческой природе. Будь то официант в ресторане, кассир в магазине или коллега с более низкой должностью, их взаимодействие с теми, кто обладает меньшей властью или влиянием, раскрывает невероятно многое об их подлинной сущности. Я усвоил этот урок на собственном горьком опыте. Работал с человеком, который на поверхности казался самым приятным и располагающим к себе персонажем, обаятельным, остроумным, смешным и неизменно вежливым на официальных встречах и совещаниях. Но однажды мы отправились пообедать вместе, и я увидел совершенно другую его сторону. Как только мы расположились за столиком, он начал грубо и пренебрежительно обращаться с официантом, отдавая приказы, словно был королевской особой, а официант — его подданным, недостойным уважения. Это было шокирующе. Наблюдать, как стремительно он переключился от дружелюбного и теплого к пренебрежительно высокомерному. Это послужило для меня громким звонком, и я осознал, это не единичный случай, а прямое отражение его настоящего характера. Он проявлял доброту исключительно тогда, когда это было ему выгодно. Люди демонстрируют свою истинную натуру именно тогда, когда думают, что никто важный не наблюдает за ними. Если они высокомерны внутри, они будут высокомерны с кем угодно, кто, по их мнению, не может дать достойный отпор. Если они пренебрежительно относятся к коллеге из-за его младшей позиции, угадайте что. Это высокомерие и фундаментальное отсутствие уважения обязательно проявится и в других сферах их жизни. Человек, который добр к вам, но груб к другим, недобрый человек. Он расчетливый и манипулятивный. Задумайтесь об этом. Когда отсутствует социальное давление быть вежливым, и кто-то знает, что может позволить себе плохо обращаться с другими без последствий, именно тогда проявляется его настоящая личность. Стоицизм учит нас объективно наблюдать за человеческим поведением, и это один из самых явных и безошибочных показателей характера. Легко быть милым и обходительным, когда есть что-то конкретное, что можно получить взамен. Но истинный характер проявляется, когда человек ничего не теряет и ничего не приобретает от своего поведения. Я применял этот принцип в дружбе, рабочих отношениях и даже в романтических свиданиях. Это стало для меня своего рода молчаливым, но безошибочным тестом. Если кто-то относится с искренним уважением к уборщику, говорит спасибо водителю автобуса или проявляет доброту к незнакомцу, это человек, которого стоит узнать лучше. Но если кто-то груб или пренебрежителен, это красный флаг, который невозможно игнорировать. И вот где это становится еще глубже и интереснее. То, как мы относимся к другим, прямо отражает то, как мы видим самих себя. Люди, которые уважают всех, независимо от социального статуса, обычно уверены в себе. Им не требуется унижать других, чтобы чувствовать себя важными и значимыми.
Но те, кто жесток к другим, часто проецируют свои собственные глубокие неуверенности, пытаясь подняться за счет тех, кого считают слабыми. Это форма высокомерия и внутренней слабости, которую стоицизм учит нас распознавать и активно избегать в самих себе. Поэтому, если вы хотите узнать, кто человек на самом деле в глубине души, не обманывайтесь тем, как он относится к людям, которых ему нужно впечатлить или от которых что-то зависит. Вместо этого внимательно обратите внимание на то, как он относится к тем, от кого ему абсолютно нечего получить. Это самый верный и надежный способ увидеть за внешней маской настоящее сердце того, кем они являются в действительности. Третье. Их прошлое – ключ к пониманию их настоящего. Если вы действительно желаете понять человека на глубинном уровне, внимательнейшим образом посмотрите на его прошлое. Люди часто любят говорить, что прошлое позади и не имеет значения, но правда заключается в том, что оно никуда не исчезло. Оно формирует абсолютно все. То, кем они являются сегодня, осознают они это или категорически нет. Их жизненный опыт, пережитые травмы, одержанные победы и прошлые отношения – все это оказывает колоссальное влияние на то, как они думают, ведут себя и даже относятся к вам в настоящий момент. Это может казаться спорным утверждением, потому что подразумевает, что люди не просто двигаются дальше и забывают прошлое. Они несут свою историю с собой постоянно, и иногда эта история является точным чертежом для их текущих действий и реакций. У меня был близкий друг, который всегда казался напряженным, независимо от ситуации. Он был чрезмерно оборонительным, быстро злился по мелочам и чрезвычайно осторожен в построении отношений. Сначала я полагал, что это просто неотъемлемая часть его личности. Но когда я узнал его значительно лучше, я узнал о его прошлом. Его глубоко предали люди, которым он безоговорочно доверял. Он пережил серьезные финансовые трудности и вырос в окружении, где постоянно требовалось доказывать свою состоятельность. Точки начали соединяться. Его оборонительность была прямым результатом ощущения, что ему необходимо защищать себя от повторных обид и разочарований. Наш прошлый опыт оставляет глубокие следы, иногда настоящие шрамы, и они могут исчерпывающе объяснить, почему человек действует именно так, как он действует. Человек, который вырос в ощущении пренебрежения и недостатка внимания, может отчаянно жаждать постоянного внимания во взрослом возрасте. Тот, кого обманул бизнес-партнер, теперь может категорически не доверять никому, кто пытается с ним сотрудничать. Ключевой момент здесь не в том, чтобы оправдывать деструктивное поведение людей, а в том, чтобы понять. Они не всегда действуют из текущего момента. Они реагируют на эхо из своего прошлого, которое продолжает звучать в их сознании. Стоицизм учит нас смотреть на вещи такими, какие они есть, без осуждения, и понимание прошлого человека – существенная часть того, чтобы видеть его ясно и объективно. Я наблюдал, как это проявляется и в романтических отношениях. Встречали ли вы когда-нибудь кого-то, кто сначала казался совершенно нормальным и адекватным, но затем начали появляться определенные тревожные модели поведения? Может быть, они чрезмерно ревнивы или испытывают серьезные трудности с приверженностью отношениям. 9 раз из 10, если вы достаточно глубоко копнете, окажется, что их прошлые отношения оставили раны, которые они не полностью исцелили. Это страх быть снова раненым, который управляет их поведением в настоящем. Когда вы это понимаете и осознаете, это не означает, что вы обязаны терпеть токсичное поведение. Но это дает вам ценное понимание того, почему они действуют именно так, как они действуют. И вот трудная, жесткая правда. Люди часто живут, застряв в повторяющихся циклах, воспроизводя поведение, усвоенное из прошлого опыта. Это как будто они застряли, снова и снова переживая одни и те же деструктивные модели, даже не осознавая этого полностью. Тот коллега, который постоянно ищет признание и одобрение, вероятно, воспроизводит детство, где никогда не чувствовал себя достаточно хорошим. Друг, который систематически саботирует каждое отношение, вероятно, реагирует на глубокий страх отвержения, который происходит из прошлых сердечных ран. Их реакции, привычки, решения – все это зеркало, отражающее неразрешенные части их прошлого. Но вот где это становится еще глубже и значительнее?
Понимание прошлого человека не только помогает вам эффективнее выстраивать ваши отношения с ним, но и может помочь ему разорвать эти деструктивные циклы. Если вы можете мягко и тактично указать на повторяющиеся модели, вы можете помочь ему стать более самосознающим. Это означает, что они могут наконец столкнуться с тем, чего избегали многие годы. Стоицизм подчеркивает важность самоанализа и постоянного улучшения, и иногда понимание прошлого человека позволяет вам направить его к самосовершенствованию и личностному росту. Легко поверхностно судить людей по тому, как они действуют сейчас, но прошлое — это ключ к разгадке причин этих действий. Взглянув на их историю, вы можете подходить к ним с большей эмпатией, при этом защищая себя от втягивания в их неразрешенные проблемы. Короче говоря, прошлое всегда присутствует в настоящем. Чтобы по-настоящему понять человека, вы должны видеть полную картину, а не только ту главу, которую он сейчас проживает перед вами. Четвертое. Внезапные изменения тона сигнализируют о лжи или сомнении. Одним из наиболее убедительных признаков того, что человек лжет или что-то скрывает, является внезапное изменение тона его голоса. Многие этого совершенно не осознают, но наш голос часто беспощадно выдает то, что происходит внутри нашего сознания. Когда человек говорит уверенно и правдиво, его тон обычно ровный, речь плавная, и слова льются естественно, без напряжения. Но когда появляется ложь или внутреннее сомнение, все драматически меняется. Иногда это происходит тонко и едва заметно, иногда резко и очевидно, словно подсознание пытается подать красные флаги, надеясь, что вы обязательно заметите несоответствие. Однажды у меня был коллега, который всегда умел исключительно красиво говорить. Он точно знал, что сказать в любой ситуации, и делал это с неподражаемым обаянием. Но однажды, когда мы обсуждали критические сроки проекта, что-то существенно изменилось. Его голос, обычно бодрый и абсолютно уверенный, вдруг понизился, и слова стали выходить значительно медленнее, почти запинаясь. Я моментально почувствовал, что что-то определенно не так. И, конечно же, впоследствии оказалось, что он практически не продвинулся в проекте и отчаянно пытался это скрыть. Это изменение тона было ключом. Он не говорил всей правды, и это было заметно именно потому, как он говорил, а не что он говорил. Вот почему это происходит на физиологическом уровне. Когда люди лгут или чувствуют себя некомфортно с тем, что говорят, их тело и разум вступают в серьезный конфликт. Мозг пытается поддержать ложь или скрыть их неуверенность, но тело, в частности голосовые связки, не может не отразить внутренний стресс. Это может проявиться в неожиданном повышении тона, треске в голосе или даже в паузе, которая кажется немного слишком долгой, словно они судорожно ищут правильные слова. Их тон просто не соответствует содержанию. Подумайте о последнем случае, когда вы поймали кого-то на откровенной лжи. Как именно звучал их голос? Внезапно ли они стали заметно тише или начали говорить подозрительно быстрее? Может быть, их голос стал принужденно радостным, словно они слишком усердно старались звучать нормально и непринужденно. Все это явные признаки того, что что-то определенно не так. Изменение тона — это подсознательный способ сигнализировать о дискомфорте, будь то из-за откровенной лжи, скрытия чего-то важного или просто глубокой неуверенности в себе. Дело не только в словах. Внезапное изменение тона также сигнализирует о сомнении или неуверенности. Однажды у меня была подруга, которая казалась очень воодушевленной нашими совместными планами. Но как только я предлагал что-то, что ей не очень хотелось делать, ее тон мгновенно менялся. Она переходила от возбужденного и энергичного к монотонному и безжизненному, словно кто-то резко переключил выключатель. Это всегда было моим безошибочным сигналом, что она не полностью согласна, даже если ее слова формально говорили обратное. И в других ситуациях, в романтических отношениях, в деловых сделках и даже в повседневных разговорах, вы, вероятно, тоже это испытывали. Когда кто-то внезапно переходит от бодрого и дружелюбного к оборонительному или уклончивому, даже если их слова не совпадают с этим изменением тона, вам обязательно нужно обратить пристальное внимание. Не на то, что они говорят, а на то, как именно они это говорят. Внезапное падение энергии, изменение тона или появление паузы, которой раньше не было,
могут быть полноценным сигналом того, что человек лжет или удерживает что-то критически важное. И вот более глубокий урок стоицизма. Люди часто лгут не только чтобы обмануть других, но и чтобы обмануть самих себя. Когда их тон меняется, это не всегда потому, что они сознательно пытаются манипулировать вами. Это потому, что им некомфортно с ложью, которую они говорят себе. Этот внутренний дискомфорт просачивается в их голос, выдавая их, даже если они этого совершенно не осознают. Стоицизм учит нас наблюдать без осуждения, и это яркий пример того, как вы можете использовать эту наблюдательность. Обращая внимание на тонкие изменения в тоне человека, вы можете получить значительно более ясную картину его внутренней борьбы. Также стоит отметить, что мы сами это делаем постоянно. Как часто вы говорили что-то, во что не полностью верите, и замечали, что ваш собственный голос предательски колеблется. Ваш тон становится прямым отражением вашего внутреннего сомнения. Именно поэтому стоицизм подчеркивает критическую важность согласования ваших мыслей, слов и действий. Когда они не в гармонии, это проявляется, часто способами, которые вы не можете контролировать сознательно. Поэтому в следующий раз, когда вы будете в разговоре и заметите, что чей-то тон неожиданно меняется, будь то внезапное падение энергии, неловкая затянувшаяся пауза или драматическое изменение тона, не игнорируйте это. Спросите себя, что они скрывают, что именно вызывает у них такой дискомфорт. Это может быть не полная откровенная ложь, но есть колоссальная вероятность, что они не говорят вам всей правды. Их голос — это их непроизвольный сигнал, и если вы будете внимательно слушать, вы услышите его каждый раз безошибочно. 5. Самые честные моменты, когда они думают, что никто не наблюдает. Если вы действительно хотите узнать, кто такой человек в глубине души, внимательно посмотрите на него, когда он думает, что никто не обращает внимания. Это те критические моменты, когда люди снимают маску, которую носят в обществе, социальную оболочку, которую они тщательно создали, чтобы соответствовать ожиданиям или продвинуться по карьерной лестнице. Это спорная истина, потому что многим из нас искренне хочется думать, что мы такие же честные и порядочные на публике, как и наедине с собой. Но суровая реальность такова, что люди часто ведут себя совершенно иначе, когда думают, что за ними не наблюдают. Я помню работу с менеджером, которая всегда была образцом профессионализма, когда начальство находилось рядом. Она вежливо общалась со всеми, сохраняла невозмутимое спокойствие и никогда не повышала голос. Но как только наши руководители покидали офис, она словно превращалась в совершенно другого, неузнаваемого человека. Она срывалась на команду по мелочам, делала высокомерные уничижительные замечания и относилась к людям без малейшего уважения. Это было шокирующе наблюдать, и это преподало мне ценнейший урок. Человек, которым кто-то является, когда думает, что за ним не наблюдают, часто является его самым подлинным и настоящим «я». Когда люди на виду, они прекрасно осознают, как их воспринимают окружающие. Они действуют так, как считают нужным, чтобы заслужить одобрение или избежать конфликта. Но как только они чувствуют, что находятся вне поля зрения, психологические фильтры снимаются. Вы видите это в мелких, казалось бы, незначительных моментах. Как они реагируют, когда думают, что никто не заметит. Как они относятся к людям, которые не могут им ничего предложить взамен. Как они ведут себя, когда думают, что их не будут привлекать к ответственности. Именно в этих, казалось бы, тривиальных взаимодействиях проявляется их истинная сущность. Это касается абсолютно всех аспектов жизни, от романтических отношений до бизнеса и повседневных случайных встреч. Возьмем, к примеру, романтические отношения. В самом начале отношений обе стороны обычно ведут себя наилучшим образом, усердно пытаясь произвести впечатление друг на друга. Но если вы действительно хотите узнать, кто такой человек в глубине души, понаблюдайте за ним в тихие, незаметные моменты, когда он не пытается произвести впечатление. Наблюдайте за ним, когда он устал после тяжелого дня, когда находится в стрессе или когда думает, что вы не обращаете пристального внимания. Проявляет ли он по-прежнему доброту, терпение и уважение? Или же он снимает маску и показывает нечто значительно менее приятное? Я наблюдал это и в социальных ситуациях многократно. У вас может быть друг,
который является настоящей душой компании, когда все смотрят, всегда шутит, находится в центре внимания, излучает харизму. Но когда он думает, что никто не замечает его поведение, он может вести себя откровенно эгоистично и неприятно. Его истинный характер проявляется не в больших публичных моментах, а в малых, скрытых от посторонних глаз. И вот здесь вступает стоическая философская перспектива. Как стоик, вы учитесь наблюдать за жизнью максимально объективно и без предвзятого осуждения. Люди часто раскрывают свою истинную природу именно тогда, когда думают, что находятся за кулисами. И именно в эти незащищенные моменты вы можете действительно понять их подлинную сущность. Стоицизм учит нас, что подлинная добродетель заключается не в том, как мы действуем, когда на нас смотрят и аплодируют, а в том, как мы ведем себя, когда никто не видит. Человек, который остается добрым, терпеливым и уважительным даже тогда, когда никто не аплодирует и не хвалит, это тот, кто живет в соответствии со стоическими ценностями и принципами. Но суровая реальность такова, что многие люди не такие. Они тщательно разделяют свое публичное и частное «я», действуя так, чтобы служить своему тщательно выстроенному образу на публике, позволяя при этом менее привлекательным чертам свободно проявляться в приватной обстановке. У меня был коллега, который был невероятно поддерживающим и теплым, когда мы были на групповом собрании. Он всегда говорил что-то позитивное и воодушевляющее, старался помочь всем. Но когда мы оставались наедине, его поведение полностью и драматически менялось. Он был резким, пренебрежительным и совершенно не заинтересованным в помощи, если это не приносило ему прямой и очевидной выгоды. Тогда я окончательно понял, что его публичная персона была тщательно выстроенным фасадом. Самые честные моменты — это когда человек находится под давлением, когда он думает, что никто не наблюдает за его действиями. Независимо от того, действует ли он с добротой или жестокостью, именно эти незащищенные моменты показывают истину. И здесь вы получаете реальное, неискаженное представление о том, кто он есть на самом деле. Если человек может быть хорошим только тогда, когда на него смотрят, это не настоящая доброта. Это тщательно отрепетированное представление. И вот глубочайший урок стоицизма. Истинный характер — это то, кем вы являетесь в тени, а не в ослепительном свете прожекторов. Как учит стоицизм, мы должны стремиться жить в соответствии со своими ценностями всегда и везде, независимо от того, кто наблюдает, независимо от того, полна ли комната людьми или абсолютно пуста. Действия истинного стоика последовательны и неизменны, потому что они исходят изнутри, из его внутренних убеждений, а не из потребности во внешнем одобрении и признании. Когда вы наблюдаете за другими в их незащищенные моменты, вы не только увидите их подлинную истину, но и напомните себе о критической важности жить искренне даже тогда, когда никто не смотрит и не оценивает. Поэтому в следующий раз, когда вы захотите по-настоящему понять кого-то, не сосредотачивайтесь исключительно на том, как они ведут себя под яркими прожекторами внимания. Смотрите внимательно на то, что происходит, когда прожекторы выключены. Именно тогда вы найдете их истинный характер, и именно там живет неприкрашенная правда. 6. Эмоциональные реакции раскрывают истинные приоритеты. Если вы хотите понять, что действительно важно для человека на глубинном уровне, внимательно посмотрите, как он эмоционально реагирует в различных ситуациях. Эмоциональные реакции — это как неофициальное окно в душу человека. Они обнажают его истинные приоритеты, фундаментальные ценности и то, что ему действительно дорого. Эта идея может быть спорной, потому что многие из нас искренне любят думать, что мы полностью контролируем свои эмоции и можем успешно скрыть то, что нам действительно важно. Но правда заключается в том, что когда человек реагирует сильно, будь то гнев, восторг или даже острое беспокойство, это явный и безошибочный сигнал, что его эмоциональная реакция напрямую связана с тем, что для него глубоко важно. Позвольте привести личный показательный пример. У меня был коллега, который обычно был спокоен и собран. Казалось, ничто не могло его выбить из колеи. Но однажды во время обычного рутинного собрания кто-то предложил небольшое изменение в одном из его проектов, и он вдруг эмоционально взорвался. Я был шокирован.
Его эмоциональная реакция была не на само изменение как таковое, а на то, что этот проект был его детищем. Он вложил в него бесчисленные часы кропотливой работы, и для него это было значительно больше, чем просто рабочая задача. Это было глубоко личное. Эта внезапная вспышка раскрыла, насколько важен для него был этот проект, хотя он никогда явно об этом не говорил. Люди не всегда прямыми словами говорят вам, что для них важно. Но их эмоции, их они не могут скрыть или контролировать полностью. Начальник, который реагирует яростным гневом, когда вы ставите под вопрос его решение, это не просто защита его авторитета. Это потому, что его чувство собственного достоинства глубоко связано с тем, чтобы всегда быть правым и непогрешимым. Друг, который становится чрезмерно оборонительным, когда вы указываете на что-то незначительное, это, вероятно, потому что то, что вы упомянули, затрагивает глубокую внутреннюю неуверенность или ценность, которой он дорожит. Восторг, который кто-то испытывает, когда получает похвалу за хорошо выполненную работу, это потому, что признание является одним из его главных приоритетов, даже если он никогда открыто в этом не признается. Вот ключевой момент. Самые сильные эмоциональные реакции людей, будь то положительные или отрицательные, раскрывают их глубочайшие приоритеты. Они могут вести себя прохладно, отстраненно или безразлично в большинстве ситуаций, но когда что-то, что им дорого, оказывается под угрозой, вызовом или даже признанием, их эмоции вспыхивают ярким пламенем. И это касается не только негативных реакций, таких как гнев или разочарование, хотя они часто наиболее очевидны и заметны. Речь идет также о вещах, которые приносят им искреннюю радость, заставляют их сиять или оживают. Энтузиазм, который человек испытывает, когда говорит о своем побочном проекте или любимом хобби, это потому, что это для него гораздо важнее, чем вы могли предположить. В романтических отношениях этот принцип особенно силен и показателен. Если вы встречаетесь с кем-то и замечаете, что он непропорционально расстраивается, когда планы срываются, это знак того, что совместное времяпровождение невероятно важно для него. Если он загорается энтузиазмом, когда вы говорите о будущей поездке или мероприятии, это значит, что создание совместных впечатлений является для него приоритетом. Эмоции всегда связаны с ценностями, и обращая внимание на эмоциональные подсказки человека, вы получаете ясную карту его приоритетов, даже если он никогда не высказывает их прямо. Хороший показательный пример этого, когда кто-то становится оборонительным по поводу пунктуальности. Допустим, вы вскользь упоминаете, что они опоздали на встречу, и вместо спокойного признания они начинают нервничать и защищаться. Эта реакция связана не только с пунктуальностью как таковой, а с тем, что пунктуальность или видимость надежности — это то, что они глубоко ценят. Их эмоциональная вспышка отражает, насколько важен этот аспект их идентичности для них. Они не хотят быть восприняты как ненадежные, поэтому яростно стремятся защитить этот образ себя. Стоицизм учит нас наблюдать за человеческим поведением максимально объективно, и эмоции — один из самых показательных аспектов поведения. Когда эмоции человека вспыхивают, это потому, что что-то, что он ценит, находится на кону. Вы можете использовать это знание, чтобы лучше понять людей в своей жизни и более эффективно управлять своими взаимодействиями с ними. Если вы знаете, что вызывает их эмоции, вы можете подойти к деликатным темам с большей осторожностью или использовать это знание для построения более сильных и понимающих отношений. Но вот более глубокий урок стоицизма. Ваши собственные эмоции также раскрывают ваши собственные приоритеты. Когда вы сами сильно реагируете на что-то, сделайте паузу и задумайтесь. Почему? Это потому, что это действительно важно для вас? Или вы просто позволяете своему эго встать на пути? Вы злитесь потому, что кто-то ставит под вопрос вашу честность? Или вы просто расстроены, что ваш авторитет оспаривается? Стоицизм учит нас, что, понимая свои эмоциональные реакции, мы можем получить больший контроль над ними. Мы можем распознать, когда наши эмоции связаны с ценностями, которые действительно имеют значение, а когда они просто отражают нашу гордость или неуверенность. Заключение. Искусство чтения людей. Способность читать людей — это не какая-то магия или врожденный дар. Это приобретаемое умение обращать пристальное внимание на тонкие сигналы, которые они постоянно подают.
Их эмоции, язык тела, тон голоса и реакции говорят невероятно многое об их истинных намерениях, глубинных ценностях и реальных приоритетах. Стоицизм дает вам здесь колоссальное преимущество, обучая наблюдать без предвзятого осуждения. Когда вы можете видеть за поверхностью и улавливать реальные, невысказанные истины, вы получаете бесценную ясность в каждом социальном взаимодействии. Но этот навык существует не просто для обретения преимущества над другими. Это о глубоком понимании. Чем больше вы наблюдаете за другими людьми, тем больше узнаете о себе самом. Что вызывает ваши эмоции? Что вы по-настоящему цените? И как вы можете жить в соответствии со своими принципами? Читая людей честно и мудро, вы не только лучше ориентируетесь в жизни, но и становитесь более вдумчивым и самосознающим человеком. Истинная сила заключается в использовании этого понимания не для манипуляции, а для мудрости и личностного роста. Если вы действительно хотите понять, что человек думает на самом деле, забудьте на мгновение о его словах и сосредоточьтесь на языке тела. Слова можно тщательно подбирать, репетировать, контролировать. Но тело? Тело говорит правду, даже когда разум пытается ее скрыть. Я усвоил этот урок во время критически важных переговоров много лет назад. Человек напротив меня говорил все правильные вещи, соглашался с условиями, кивал головой, улыбался. Но его тело рассказывало совершенно другую историю. Его руки были плотно скрещены на груди, создавая защитный барьер. Ноги были направлены к двери, словно готовясь к бегству. Он постоянно отклонялся назад, создавая максимальное расстояние между нами. Все это были классические признаки дискомфорта и несогласия. И действительно, через несколько дней он вернулся с совершенно другими требованиями. Его тело предупредило меня заранее, я просто должен был обратить внимание на эти сигналы. Язык тела — это древний эволюционный способ коммуникации, который существовал задолго до развития речи. Наши тела инстинктивно реагируют на ситуации способами, которые мы не можем полностью контролировать сознательно. Когда кто-то чувствует угрозу, их тело автоматически принимает защитную позу. Когда кто-то заинтересован, они неосознанно наклоняются вперед, их зрачки расширяются. Обращайте внимание на микровыражения лица. Эти мимолетные выражения, которые появляются на долю секунды, прежде чем человек успевает надеть социальную маску. Искренняя улыбка задействует не только губы, но и глаза. Появляются характерные морщинки в уголках глаз. Фальшивая улыбка затрагивает только рот, оставляя глаза холодными и пустыми. Когда человек лжет, он часто непроизвольно прикасается к лицу, особенно к носу или рту, словно подсознательно пытается закрыть источник лжи. Они могут избегать прямого зрительного контакта или, наоборот, смотреть слишком пристально, пытаясь компенсировать и убедить вас в своей искренности. Стоицизм учит нас быть внимательными наблюдателями реальности, и язык тела — это неотфильтрованная реальность человеческих эмоций и намерений. Овладейте этим навыком, и вы получите доступ к информации, которую люди отчаянно пытаются скрыть словами. 8. Их отношение к деньгам раскрывает характер. Хотите узнать истинные ценности человека? Посмотрите на его отношение к деньгам. Не на то, сколько он зарабатывает или тратит, а на то, как он относится к финансовым вопросам в целом. Деньги — это мощный индикатор характера, потому что они связаны со всем — с безопасностью, властью, свободой, статусом. Человек, который патологически скуп с официантами, но щедро тратит на вещи, которые видят другие, это человек, озабоченный внешним впечатлением больше, чем подлинной щедростью. Я знал человека, который постоянно жаловался на нехватку денег, но при этом тратил огромные суммы на дизайнерские вещи и дорогие рестораны, когда встречался с влиятельными людьми. Это не было проблемой денег, это была проблема приоритетов и глубокой неуверенности, которую он пытался компенсировать внешними атрибутами успеха. С другой стороны, есть люди, которые зарабатывают немного, но всегда находят способ помочь другим. Они понимают, что деньги — это инструмент, а не цель. Это признак зрелости характера и внутренней уверенности. Обращайте внимание также на то, как люди реагируют, когда им приходится платить свою долю или когда возникает финансовый спор. Человек, который мгновенно становится агрессивным или чрезмерно оборонительным по поводу денег,
часто имеет глубокие проблемы с контролем и безопасностью, которые выходят далеко за рамки финансов. Стоицизм учит нас, что деньги нейтральны, они не хороши и не плохи сами по себе. Но то, как мы к ним относимся, многое говорит о наших страхах, желаниях и истинном характере. Наблюдая за финансовым поведением людей, вы видите их приоритеты в самой чистой форме. 9. Их реакция на ваш успех. Вот жестокая, но абсолютно точная проверка. Расскажите кому-то о своем значительном успехе и внимательно наблюдайте за их реакцией. Искренне ли они радуются? Или вы замечаете микровыражение зависти, быстро замаскированное натянутой улыбкой? Настоящие друзья, люди с сильным характером, радуются вашему успеху почти так же, как своему собственному. Они видят в вашей победе доказательство того, что успех возможен, вдохновение для собственных достижений. Но люди с глубокой неуверенностью воспринимают ваш успех как личное поражение, как напоминание о собственных неудачах. Я помню, как поделился важной новостью о карьерном продвижении с человеком, которого считал близким другом. Его первая реакция была идеальной — поздравления, объятия, широкая улыбка. Но я заметил, как его глаза на мгновение потускнели, как улыбка не достигла глаз, как он быстро перевел разговор на другую тему. В последующие недели он стал отдаляться, находить оправдания, чтобы не встречаться. Мой успех не принес ему радости. Он вызвал зависть и ощущение собственной неполноценности. Это был болезненный, но ценный урок о том, кто этот человек на самом деле. Стоицизм напоминает нам, что чужие достижения не умаляют наших собственных возможностей. Вселенная не работает по принципу нулевой суммы, где успех одного автоматически означает неудачу другого. Люди, которые понимают это, способны искренне радоваться за других. Те, кто не понимает, застревают в токсичной зависти, которая разрушает их самих изнутри. Заключительные мысли. Мудрость в наблюдении. Овладение искусством чтения людей — это не о манипуляции или получении нечестного преимущества. Это о защите себя от токсичных людей, о построении более глубоких и подлинных отношений с достойными людьми и о понимании человеческой природы во всей ее сложности. Стоицизм учит нас видеть людей такими, какие они есть, не такими, какими мы хотим их видеть или какими они притворяются. Это требует дисциплины, практики и готовности принимать неудобные истины. Но награда огромна: ясность в отношениях, защита от обмана и глубокое понимание того, что действительно движет человеческим поведением. Помните, каждый человек — это книга, написанная их опытом, страхами и желаниями. Научитесь читать эти страницы, и вы обретете мудрость, которая изменит вашу жизнь навсегда.